Ну, наверное, лето. Вот мне хочется, чтобы лето просто не кончалось. И потому что летом у меня день рождения, летом можно поиграть. Ну, мне нравится два времени года. Лето, потому что в школу ходить не надо. И зима, потому что там можно сделать, кататься с снежных горок, лепить снеговика, в снежки играть. Зимой, если не играть, то просто замерзнешь. Летом можно зато, например, съездить в лес, там, в лесу, вот. У меня любимое время года – это лето, потому что у меня день рождения летом в августе, и я очень люблю летние развлечения. Ну, можно и как бы там и плавать, и в догоняшки играть. Зимой не так, зимой бывает опасно. Зима и лето. Ну, лето мне нравится, потому что летом я на каникулах еду к бабушкам и на свободу. То дома здесь заперти сидишь весь день. Мне нравится осень, потому что осенью у меня есть день рождения, и там очень красиво. Там, например, просто летом покупаем одежду для осени, носим ее, как бы интересно, и в школу идем. Зима мне нравится, потому что Новый год, вот, каникулы, и потому что вот я, например, сейчас учусь во вторую смену, да, и вот, и вечернее время уже, оканчиваешь учебный день, вечернее время, все, можно вот по темноте снежками покидаться, нам это нравится очень.